как у нас сибиряки, так в Америке эти ментулы держат, да? Тише. Вот это животное, Шаг назад, пожалуйста. крупное само по себе. Родина это остров Мэн. Мэн-Кун, это называется енот. Кун это енот, а Мэн это остров. Это енотовая кошка. Есть легенда, что это животное произошло по легенде от домашней кошки и енота. Но этого быть не может генетически. Поэтому от енота здесь только окрас. Но этот экземпляр у нас как бы черного окраса, а вообще мейн-куны, они имеют определенный такой вот енотовый окрас, поэтому такая легенда произошла. Выведены на стол, они получились из как бы сбора кошек в Америке, которых понавезли всякие вот путешественники корабельные, привозили на кораблях из каждой страны по какому-то животному. Вот они все на этом острове мы собрались, получилась вот эта великолепная порода. Кстати, придержите. Впервые вначале эта порода образовалась и жила в лесу, в лесах. Это дикая порода. Они ели крупных птиц, они ели крупных животных, поэтому у них такая челюсть вот эта большая, обратите внимание. Мы называем эту породу вот эту челюсть коробочкой. И обращаем внимание, судя, чем коробочка больше, тем это более породистое животное. Здесь большие уши должны быть. Тело длинное, прямоугольного формата, не трубчатое, не круглое, а это прямоугольного длинное тело должно быть, длинный хвост. Вот вам, пожалуйста, эта порода мейн-кун. Довольно добродушные, они разговорчивые, да? У них очень приятный голос. И они такие, знаете, вот уже они из природы вышли, они такие спокойные, уравновешенные. Редко, когда мейн-кун там обозлится, или там его вывести из равновесия. Ну, тоже бывает, конечно, но в основном шерсть у них довольно мягковата. Но она как в вкусе вода. Попробуйте налить воду на него, и все это сольется, и он даже не промокнет. Уши с кисточками. Длинный хвост. Видите, какой длинный хвост. Котик. Котик. И посмотрим. Тяжелый. Вот мне его понять очень трудно. Это только мужчина могут держать. Видите, тело довольно длинное, прямоугольного формата. Поднимите его на лапочки, я хочу посмотреть живот. Почему я смотрю животик? Чтобы не было белых пятен на лапочке. Просто поднимите его, чтобы не было белых пятен. Вот здесь вот откроете. Все. А взгляд, покажите людям взгляд. Вот это взгляд мейн-куна. Зверь, да? Зверь. Спасибо большое. Тяжелый. Животное. Хороший взгляд. У него очень хороший нос. Хороший подбородок. Уши с кисточками. Спасибо большое. Тяжелый.